И это очень обидно. Ну и я всегда говорю, это наша вина. Моя, ваша. Потому что мы какое-то время доверились системе и верили в то, что прокуроры не могут врать. Судьи на стороне фемиды и справедливости. А все получается не так. Судьи, прокуроры это такие же люди. Трусливые, боязливые, подлые могут быть. И на сегодняшний день мы видим результат. Эти люди просто-напросто правят бал. А мы, честные люди, должны находить время сидеть и слушать эту дребедень. Потому что чистой воды ложь. Где видно, просто послушал час, ты понимаешь, что допущено ряд ошибок и человек просто сидит по другой причине. А у нас на сегодняшний день система сажает не за преступление. Вы посмотрите, сколько людей, коррупционеров на свободе. Украл 50 миллионов, заплатил 5 миллионов и на свободе. Судья сбил по, <къем> нацгвардейца, куча камер, и он на свободе. Почему Паша сидит? А вы знаете, только что Паша сказал одну фамилию. Москаль Геннадий. Геннадий Москаль сажал торнадо. Потому что когда мы приехали в сектор А, мы увидели тот беспорядок, который развел Москаль. А Маскаль это просто слуга системы, который везде делает коррупцию, контрабанды и просто доит, всех доит на бабло. Он посадил там добровольцев в Луганской области, потом с засранной жопой оправдывался перед камерами да, была контрабанда, но мы с ней боремся. Была все-таки. И его быстро перевели на Закарпатье. А на Закарпатье он посадил Пашу Павлова, такого же борца и бойца, как мы. Мы там боролись с контрабандой. Паша боролся, с, он перечислил, с газом, с нефтяными всеми этими махинациями. Все, он тоже в тюрьме. Ребята, все очень просто. Есть заказчик. Человек сидит в тюрьме. Все. И вы помните, как судили Торнадо, сколько было потрачено денег на медийность, на медийность, как нас облить грязью, как нас засадить и обвинить. Они не, уже не знали, в чем нас обвинить. А это все деньги, время, медийность. Точно так и на Пашу потрачены деньги, время для того, чтобы этот человек сидел и томился в тюрьме. И благодаря вам ему намного легче вот поверьте мне, я 7 лет сидел в этой решетке, и когда пустой зал, ты просто-напросто сам себе задаешь вопрос, что я делал в этой жизни, почему никто не заметил. Но когда есть люди в зале, ты просто живешь, твоя душа поет, и ты говоришь, значит я делал не зря, значит добро все-таки тоже замечают. А добро, оно, знаете, ну как говорят, пока добро проснется и найдет свои тапки, Зло уже сделает несколько кругов вокруг Земли. Ну, такая вот, знаете, такой алгоритм Бога для того, чтобы мы с вами добрые люди стали более терпеливыми. Поэтому идем в свой путь. Пусть менты позорные и система идет в свой путь, а мы с вами будем идти в свой путь. И главное, можно да. Знаете, я вас <связь> мене побратими всі добре знають. Я єдина людина, яка засуджена цією системою. Мене судили з 2019 року. Я ж тільки два місяці тому зробили вже вирок, щоб припинити кримінальне переслідування. Я за книги, я десятки книг написав, мої вірші скрізь. Ну, это поэт Майдана. Да, Мы стреляли, а он писал да. снежками. Я такой же я знаю, про <рисес> Ну зачем ты разговариваешь? как ее называют. На жаль, эту систему, что в Украине сейчас, я назвал олигарха Пахана еще 27 лет тому. Вы написали статью, и в моих многих книжках про это написано. Что эта система, знаете, капитализм, социализм, анонизм, а у нас олигархопаханат. Паханас. Вся влада в Україні належить купці-бандитів. І ви, головне, англовне, зверніть увагу. Чому не садять вбивць, гвалтівників, наркоділерів, прочих бандитів? Чому садять мого побратима, який зупинив «Роттердам Плюс, який викрав з наших кишень Порошенка з вісою шайкою системою «Роттердам Плюс? выиграл приблизно 2 триллиона гривен. Уявите себе эти Так сколько Слова. лет, брат, сколько лет говорили, что нет никакой Роттердам плюс? Нет! Так, а кто копал глубже, потому что я очень глубоко знаю экономику Украины и копаю. Потом пошел Амстердам с прогазом. Ну, да. Помните, когда я писал эти книжки, все, у меня миллион книжок, миллионы книжек и так далее. Чому мене взяли в 19-му році? Тому що я е, написав книжку Проєкт Нова Україна, де виклав правду про газ і все інше. Може хтось бачив колись моє інтерв'ю у Антона Гори. І з цього ж Паша поїхав ну, газом займатися, але сказав правду, що Україна здобуває не, не 10, а 100 з гаком мільярдів кубів газу. Пам'ятаєте цей інтерв'ю? Тоді вголосив до то Антона Лисого. Полосся на голові шевелося. І мене знову не за вірші, не за те, що там в мене жорсткі вірші з матюками буває, а за те, що я вскрив на грим економіки. Так само, ось позавчора нашого побратима Жанна Новосельцева закрили, арештували. За що? Він же в своєму каналі говорить завжди правду. Там виступають люди, які говорять правду, які не куплені системою. Вы до СИОБАЧИЛ телевизор? Нет. Мы не бачили? Нет. А, а телевизоре... я что, плохо говорю? Я бы с удовольствием говорил на телевизоре, ну, меня не зовут. Меня даже в армию не берут. Я говорю, пойду служить. А мне говорят, плохому научат. Ты в телевизор не понимаешь. А, коли, а ты скажешь, что, что э, Украина до... Перебудовою була найперша економіка Європи, я про це дуже багато пішов. І мала валовий внутрішній продукт 2 трильйони доларів, а бюджет трильйон 200 мільярдів доларів. пам'ятаєте, житло роздавалося. Ну все було армія, була колосальна, все було, на все вистачало. А тепер та сама Україна має бюджет аж 40 мільярдів доларів. Це в скільки в 50 разів менше. Ви вірите в казки? Я ні. І коли починаєш роз... Роз... вивчати це питання і рахувати, то виявляється, що бюджет сьогодні справжній, який крадеться, 600 мільярдів доларів. І за 30 років з України вивезли 15 трильйонів доларів. Тому нема нічого сьогодні не пробачити ні... ні на армію, ні на що. Взагалі, мискато і... багати, но... І система, система бореться, я ще раз скажу, з народом, який викриває її економічний сенс цього грабунку, дикого, нелюдського нашого народу. Вони борються з вбивцями, там, з бандитами і так далі. Все пере не боролося, пам'ятаю. Камазом мы возили наличку, да, да. а звідти Витты в по, по 300-200 по гривень а тут по 20 тысяч на ТСТ И все легко сложить, Я же вам говорю, легко все сложится. У системы все одни и те же слуги. Москаль в секторе А, в Луганской области, танковал жаль, там. Творогу. А потом um, его перевели в, опять в Закарпатье. и он, церковь, он занимается церковь. тем же самым. Пусть он там перевернется в гробу, этот гена. Говорят о мертвых или хорошо, или никак. А я с этим не согласен. Почему я должен врать? Ну, почему я должен врать, если этот человек не хотя? Мне не стыдно и не страшно. Потому что я говорю истину. Потому что он в Луганской области защищал и прикрывал Роттердам Плюс. И торгов торговлю наркотой, торговлю УБД. Сепару надоело воевать. И он пришел до Москаля, заплатил 30 штук зелени и получил УБД. И получил землю нашу. И с него сделали героя. А нормальные пацаны сидят в тюрьме. И Паша не зря вспомнил фамилию Москаля. Потому что это действительно не мент, а мусор. Мусор этой системы, который в свою очередь погубил очень много честных душ. И вот один из них Павел, которого мы с вами не должны бросить и должны быть рядом. Победы нам всем. Вот элементарно немножко добавлю. Если выпило океанское технология...